Мазь от кашля типа мази Доктор Мом можно приготовить самому. Она нетрудно готовится и вкусно пахнет, а главное эффективно. Берем 50 грамм прополиса и 50 миллилитров нерафинированного подсолнечного масла. Прополис кладем в масло. Все нужно растопить на водяной бане, пока прополис не станет мягким. Эта процедура происходит достаточно быстро. Процедив, смесь сливаем в баночку и охлаждаем. В итоге получается мазь с очень вкусным запахом. Натирать такой мазью можно грудь, спину и ноги 2 раза в день. Очень помогает при кашле. Хранить мазь в темном месте. Будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.